Здесь живут наши дети. Полюбите их. Не дайте им считать себя одинокими. Мы продолжаем нашу благотворительную акцию ⁇ Сохраним жизнь будущему ⁇ Опять-таки, прямой эфир, номер телефона 638-638. Рядом со мной очаровательная девочка, девочка Лиза. Она пришла тоже с подарком к своим сверстникам, но перед тем, как она его подарит, Лиза, что ты хотела сказать? Я хотела э, пожелать детям, дорогие дети, принимайте мои поздравления в этот чудесный, э, чуд чудесный праздник Святого Николая. Я хочу вам пожелать благословения счастья, хорошего настроения. Я сама по национальности болгарка, и хочу вам сказать, что у горя нет национальности. И хочу вам подарить эту песню. Спасибо. Стоянси майко думаши, Мале мила, мале не мога мамо детра я, не мога мамо да терпя, не мога мамо детра я, не мога мамо да терпя, как маму турчан люди на башино то огнище, не мога мамо детра я жда и да, мамо, жда да. Стурчан да ваш, стурчан с друга вяра. Чи ты си малый камынчак, няма да можешь да вою ваш. Стоян си майко не послуша, Отиди с да Koľko to stojan povieče, sa by povíči sila. Dobýva koľko to turčan, uby povíči sila. Спасибо тебе огромное. Спасибо. Пусть Святой Николай тоже исполняет все твои желания. Спасибо тебе огромное. Спасибо. Мы продолжаем наш телемарафон и приглашаем на нашу площадку меценатов. У нас в студии Лариса Евсеева, начальник службы информации Порта Южный. Пожалуйста, Ларис. Здравствуйте. Здравствуйте. Давайте поправим микрофон. С чем вы к нам сегодня пришли? Как вы узнали, присоединились к нам, кому помогли, где были и ваши впечатления от увиденного, от поездки? Ну, одно только, одно только понятие того, что более 31 тысячи детей из зоны АТО пошли в школы с 1 сентября совершенно в других областях. Только сознание того, что столько детей переехало э, в другое место, для каждого ребенка это большая проблема. Дети вообще очень тяжело переживают переезды, потому что им приходится э, уезжать от, э, не только от родных мест, от друзей, от чего-то близкого. И когда ребенок он отрывается, он испытывает большой ну, как бы стресс. А для детей, которые лишены родительских родительской опеки, это ну стресс двойной. Они теряют родное место, к которому они привязаны. И поэтому, когда мы узнали, что такой марафон будет проведен, ну конечно же портовики не могли остаться равнодушными к этому вопросу, вот. И мы решили оказать помощь. И я хочу передать сейчас сертификат. А, ну как бы он на самом деле Виртуально такое вот, а на, э, сами сам подарок уже уехал. Сам подарок уже уехал. я думаю, значит, что им уже пользуются даже. Еще не пользуются, он еще только едет. едет приехал, приехал. Приехал. Значит, уже. да. Вот государственное предприятие Морской торговый порт Южный дарит. Присоединяйтесь к нам, пожалуйста. Ананевской общеобразовательной школе интерната 1-3 ступени. 46 кроватей и 46 матрасов для детей, переселенных из интерната Северодонецка. Спасибо огромное передавайте вам. Спасибо огромное. Спасибо. Огромное. Спасибо, огромное. Спасибо. Пожалуйста, чтобы дети, потому что мы хотели к Дню Святого Николая, чтобы дети, ну как бы прибавить какое-то количество красок, более удобства, чтобы было для этих этих деток. Спасибо, Лариса. Поделитесь, если можно, на два слова. Добрый день всем. Я хочу сказать, что, к сожалению, по вине взрослых очень часто страдают дети. Но когда есть такие люди, какие, кто присутствует сегодня в зале, когда руководство областное департамента Свиты относится так к своим проблемам, то действительно любая проблема под силу и имея вот прекрасные обогревательные приборы, кровати и так далее, я думаю, что на нашей земле, в Одесской области, эти дети обретут вторую родину. Лариса Леонидовна очень правильно сказала. Дети Потеряли первый раз семью, попали в интернат. Второй раз они потеряли не только семью, но и родину, получается. Все равно, корни какие-то остались там на той земле. У кого-то бабушка, у кого-то тетя, дядя. Поэтому им не вдво... и вдвойне сложнее, чем другим с переездом. Я хочу выразить огромную благодарность всем, в первую очередь, естественно, Порту Южным, который откликнулся на такую, я бы сказала, огромную проблему, потому что 46 кровати вместе с матрасами. Сегодня, когда я ехала в Одессу, мне позвонили со школы, что уже отгружены и уже собирают для того, чтобы дети могли, как говорится, комфортно чувствовать, отдыхать, чтобы потом к нашей проблеме подключился и депутат Областного совета учитель. Игорь Леонидович. К нашей проблеме подключился Фурсин Иван Николаевич, депутат Верховного Совета. А также помощь в школе оказал депутат областного совета Фадеев Владимир э, Геннадьевич. Поэтому мы искренне благодарны всем, у которых э, добрые сердца и которые э, несмотря на то, что сейчас тяжело всем, находят времени, несмотря на то, как вы сказали, 24 часа в сутки. Но если сильно захотеть что-то делать, особенно добро, как-то время само находится. И я надеюсь, что встречи с детьми, и надыхают, как говорится, на вот такие поступки и приглашаю вас еще раз вместе Спасибо. с руководителем, вместе с людьми. Спасибо. И Уже надеюсь, на концерт, что... который идет да. и, подготовят и встретить друзей. И, и, встретят и надеюсь, что наша Спасибо. дружба с этой первой встречи только будет крепчать. Спасибо, Спасибо вам большое. большое. Спасибо. Спасибо. Занимайте места в зале. Я хочу пригласить представителя украинского благотворительного фонда семья плюс. Здравствуйте. Здравствуйте, как вас зовут? Меня зовут Ирина. Я знаю, что вы не одна пришли. Здравствуйте. Вам с чем пришли вы? Рассказывайте, делитесь. Я являюсь представителем, в общем-то, частным предпринимателем, который работает в сфере развлечения детского. Вот. И наш детский центр развлекательный «Золотая рыбка» хочет пригласить находящийся на по адресу Бочарова, 50, совместно с благотворительным центром ⁇ Семья ⁇ Плюс. Кстати, большая благодарность этому фонду. Они нашли нас, привлекли нас к этому делу. И я бы хотел пригласить и попросить многих предпринимателей, которые работают в этой сфере, в сфере детских аттракционов, развлечений, постараться подарить этим детям больше праздника, больше радости и буду стараться привлекать многих предпринимателей из этой ну, сферы. И вы приглашаете деток? Да, мы приглашаем максимальное количество нет. деток, всех, кто смогут прийти к нам, мы с удовольствием примем, постараемся подарить им радость. Директора с вами свяжутся, вы оставите уже нашему да, узлу связи нет. свои координаты, куда, когда можно, какими группами или всех сразу да. привозить к вам, для того, чтобы глоток позитива... Детки смогли получить. Мы будем помогать осуществлять, привозить деток. В принципе, дети у нас по Одесской области это разные точки 300 километров. отсюда. То есть как бы в Одессу приехать не так легко, не за углом это находится. поэтому будем Огромная тоже вам за это благодарность, сейчас, потому что да, добраться сейчас очень сложно. Мы сейчас, как раз над этим вопросом работаем. К сожалению, ну вот только у нас э, одни согласились. Без заправка у нас она согласилась выделить нам немного соляры, но работаем со всеми. Сейчас, немножко поближе чтобы к можно было, да, чтобы можно было детей сюда привезти, потому что автобусы есть, но на сегодняшний день, конечно, прошу откликнуться, заправочные станции, всех людей, которые неравнодушны, прошу откликнуться в действительно в помощи привести. Есть автобусы. Нет, нужно нет, заправить. Да, нужно заправить автобусы. Есть куда привезти и много таких людей, которые действительно на сегодняшний день готовы предоставить, да, подарить детям улыбку. То есть либо это там театры, как я знаю, дельфинари тоже, да, там помогает. То есть есть куда, нет, чем заправить. А мы как благотворительный фонд мы еще только мы маленькие, мы только растем, мы совсем маленькие, нам только исполнился месяц и услышали о вашем марафоне, и, естественно, пришли поучаствовать. Мы сейчас эм... Собираем средства на приобретение электроконвекторов. Я уже договорилась, у нас есть такой производственный кооператив сова. Они производят электроконвектора. И они согласились: вот мы уже сделали заявку: 15 электроконвекторов поступили в производство, которые мы преподнесем детям, которые в этом нуждаются. Килиски, Будем надеяться, я знаю, что да? до морозов успеем. Нет, мы успеем, до морозов однозначно. И на этом мы не заканчиваем, потому что по всей Украине у этого производственного кооператива есть офисы. Там с. Осуществляется уже сбор средств на эти электроконвектора, и вчера поступила заявочка, у нас есть такая Екатерина, по-моему, Нажевникова, волонтер, да, там группа волонтеров, они сказали, что не хватает... Э, Ой, лично забываю, генераторов. И мы осуществляем сбор средств на генераторы, электроконвектора. Ну, это самое такое, то, что надо, помимо конкурса, всего остального, то, что мы делаем, это самое первое, самое главное, подарить детям тепло. Спасибо огромное. Я знаю, что сегодня вы тоже пришли не с пустыми руками. И пока да. вы будете баловать наших деток, которые находятся сегодня в студии, я хочу передать э, слово еще что-то. Да? да, я хотела бы поблагодарить, ну, потому что просто сегодня день Николая в первую очередь, извините, пожалуйста, я действительно нервничаю, да, для меня каждый раз, когда я перед камеры начинается мандраж. Хочу вас, милые дети, хочу вас поздравить с таким замечательным праздником, как День Святого Николая. Для меня он особенно, сам, самый особый, у меня еще родилась дочь в этот день. Хочу пожелать вам счастья, хочу вам пожелать добра. Добра в ваших сердцах, чтобы ваши сердца оставались по-прежнему добрые, мягкие и отзывчивые. Это самое главное, что у нас есть. Это добро, добро, которое мы несем. Мы вас очень любим. Мы любим все дети равны. Для меня все дети это как мои дети. Спасибо вам огромное. Я от у нас Светлана Борисовна есть женщина. Она передала вам маленькие сюрпризы от Николая. Я вас сейчас поздравлю. Спасибо вам Пока за то, вы что. Будете вы будете поздравлять, я передам слово узлу э, пресс-центру. Анечка, какая у нас есть информация? Да, спасибо, Ольга. Действительно, поступает очень много звонков, не столько с вопросами, сколько с благодарностью за то, что мы все здесь сейчас делаем. Вот к нам дозвонилась Галина Анатольевна Башко, мать приемной семьи из Луганской области. Она сейчас в пути, она едет к нам, и я думаю, совсем скоро мы ее увидим здесь, в этой студии, и сможем с ней пообщаться. А сейчас я хочу передать слово Жанне Александровне. У нее тоже есть теплые слова от наших телезрителей. Давайте послушаем. Добрый день, дорогие участники марафона, наши гости. В адрес марафона пришло письмо от народного учителя СССР Палтышева Николая Николаевича. Это единственный народный учитель СССР у нас на Украине. Послушайте, пожалуйста, его текст. Дорогие ребята, девочки и мальчики, парни и девушки, дорогие ребята Донбасса, Поздравляю вас с Днем Святого Николая, который вы сегодня проводите в Одессе. Недавно вам пришлось пережить ужасы войны. Вы видели разрушенные дома, слышали дикий вой летящих снарядов. Вы видели погибших людей во дворах и на улицах. Это сохранится в памяти на всю вашу долгую жизнь. Вы – дети войны. Сегодня вы в Одессе, так пузжит тепло сердец наших одесситов, согревает ваши добрые детские сердца. У вас впереди целая жизнь, цените ее. Утром и вечером смотрите на красоту восходящего и уходящего солнца. Ночью взгляните на небо и найдите свою маленькую, маленькую звездочку. Расскажите ей о себе, послушайте шум прибоя на море, и вы поймете тайну Вселенной. В Одессе вам предстоит встретить Новый год. А это самый веселый праздник у людей. Зажжется огнями елка, придет Дед Мороз, будет танцевать Снегурочка. Пусть наступающий год принесет мир в ваши дома. Знайте, что добро всегда побеждает. С уважением, Николай Палтышев. Да, и еще я хочу озвучить один звонок, очень эмоциональный. Нам звонила девочка, ее зовут Настя, ей 11 лет, и она спросила, можно ли чтобы она вместе со своими родителями поехала в ближайший к Одессе интернат, ну, например, в Белгороднестровский, и просто пообщаться с девочками, мальчиками, которые там находятся. Может быть, с кем-то она сможет завязать какие-то дружеские отношения, в дальнейшем переписываться, дарить друг другу маленькие подарочки и так вот поддерживать эту дружбу в течение следующих, следующих многих лет. Она спрашивает, возможно ли это, и я думаю, это очень правильный вопрос, вопрос к нашим гостям. Может быть, кто-то может ответить, может ли девочка обычно из нормальной полноценной семьи поехать в интернат и там найти себе друзей и общаться с ними. Хорошо, Ребята, вы далеко. Мы вас услышали, а я думаю, на этот вопрос работают. смогут э, ответить наши гости. Сегодня к телемарафону подключились психологи Елена Гусева, она специалист социальный работник, Пурдова Наталья, она э, ведущая специалист Одесского городского центра по делам семьи и молодежи. И Галина Бошкова, мама, воспитанница, э, воспитательница детского дома. Прошу вас, если можно, подойдите к нам. И мы сейчас вас. Попытаем, насколько. Добрый Проходите. День. Здравствуйте. Здравствуйте. Материальная поддержка, безусловно, нужна. И сегодня и сладкие подарки дети получат, и теплую одежду, и теплую воду благодаря бойлерам, которые подарили спонсоры. И все же, что важно, какая поддержка еще, в какой поддержке еще нуждаются эти дети? Прошу вас. Я, во-первых, хочу поздравить всех с праздником, со светлым, замечательным волшебным праздником. Я хочу пожелать всем здоровья, добра, мирного неба и подольше все-таки в душе оставаться детьми. А, сейчас на ваш вопрос отвечу. Значит, на наш центр, центр социальных служб для детей, семьи и молодежи, занимается сопровождением, помогает как раз вот таким вот деткам, которые лишены родительской опеки и детям сиротам, то есть детям, имеющим статус. Сегодня говорили, кто-то вот звонил из желающих усыновить детей. То есть существует еще, вот, еще две формы, кроме усыновления. Можно взять ребенка под опеку, и можно ребенка взять в приемную семью или в дом семейного типа. Если кого-то это заинтересует, вот такие вот формы, может обратиться к нам в Центр социальных служб, и мы расскажем и э, поможем э, в устройстве этих деток. Телефон нашего центра 784-92-65, 784-92-67. Спасибо. Я думаю, что вот еще хотелось бы узнать, что у детей, конечно, в силу переезда на новое место, в новые коллективы, может быть, меняется настроение. Иногда они не могут даже сами справиться с эмоциями, которые в них бурлят. Вот дайте им сегодня совет. Вот они сегодня в нашей студии присутствуют. Как с этим справляться и на что переключить свое внимание? Как свое настроение приподнять, чтобы до следующего утра проснуться бодрыми, здоровыми и счастливыми? Ну, я полагаю так, что на этот вопрос я буду отвечать в роли мамы 24 детей и 15 внуков. Я как раз и представляю такую семью, в которой воспитываются детки, о которых только что шла речь. Дети, лишенные родительской опеки. В таком статусе мы уже воспитываем деток 25 лет с 89 -го года. И а поэтому из мы лучше... Да, мы с Луганской области, и вот мы, в общем-то, и получили все. То тепло э, и поддержку, о которой вы говорили э, именно э, в Одессе, в, в городе улыбок. Поэтому никаких грустных сейчас мыслей у меня и у моих детей нет. И я хочу и деткам, э, всем, кто смотрит эту передачу, и всем, кто здесь, тоже пожелать в этот день только улыбаться. И это, во-первых, это первый путь улучшить себе настроение, то есть улыбнуться. Второе это, конечно же, не сдаваться. То есть, э, ну, все делать для того, чтобы вокруг нас. У нас был порядок. Начнем с маленького вокруг себя. Помните, как в сказке о маленьком принце Экзупери, как он говорил, проснулся, наведи порядок на своей планете. Вот и мы будем наводить порядок на своих маленьких планетах. Потом будем надеяться, что и вокруг станет гораздо больше радости и тепла. А что касается э, вот сейчас, э, ну как бы какие советы дать, ну более конкретные? Наверное, ну, наверное приобрести друзей. Прежде да, всего. да, друзья, э, театры э, в Одессе этого очень много. Э, вот, то есть э, накапливать тот арсенал внутреннего благосостояние того богатства, которое каждого имеется. Мы можем читать книги, мы можем петь, нам никто не запретит веселиться, помогать друг, друг, другу, так как это делаем вот сейчас. Вот, это очень приятно вот, видеть столько людей неравнодушных. Поэтому искреннее материнское спасибо, низкий поклон, еще раз с праздником. И еще бы хотелось, наверное, чтобы вы прокомментировали, как важно, наверное, сегодня, хотя они еще достаточно юные, здесь и маленькие, чуть постарше, подростки, наверное, определить Цель в жизни, кем они хотят стать, и с кем они хотят жить, и где они хотят жить. я думаю, что наши дети хотят жить в нашей стране, несмотря на то, что у нас, к сожалению, сейчас есть дети сироты лишенные родительской опеки, в том числе дети переселенцы. Хочется вспомнить слова очень очень мудрого царя, на кольце которого была написана фраза: "Все проходит". Пройдет, пройдет и наше сложное время. И э, даст Бог э, сегодня День Святого Николая, с Божьей помощью э, закончатся все эти неприятности, закончится это кровопролитие, все вернется на круги Своя, и наши дети наконец-то почувствуют себя комфортно в нашей стране, конкретно в нашем городе, в своих городах, из которых Пойте. они приехали, и в своих семьях. Если у детей нет сегодня семей, если по каким-то причинам они остались, без мамы и без папы то, в частности, даже наш городской центр социальных служб сделает все для того, чтобы найти вам и маму, и папу, и чтобы вы улыбались, и чтобы вы жили счастливо. Сегодня в нашей студии и присутствуют меценаты, дети, лицеисты, студенты, психологи, чиновники. А хотелось бы еще назвать то, что у нас работают площадки. Встречает Виталина Токарчук одесситов неравнодушных, которые пришли и эм, приеднались до нашего телерадиомарафону. А пресс-центр также работают детские журналисты. И хотелось бы, они сегодня, они накануне нашего марафона встречались, ездили в разные интернаты, в разные районы детской области и встречались с этими детками. Свое впечатление, и, мне кажется, они сегодня этим поделятся, mm -hmm. если mm -hmm. можно. Студії і в та, таку такої теми торкнутись саме щодо волонтерства. Одразу після того, як почались бойові дії на сході, активність та небайдужість звичайних українців вона всіх вразила і продовжує надихати. І сьогодні безліч невідомих, простих людей надають допомогу, допомагають облаштуватись та, хоча б трохи відчути себе як вдома людям, які сьогодні прибувають з Донецької з Луганської Скорої областей, переселенцям, і е, тут важливо, що і відповідальність за створення умов для цих людей сьогодні лягає на державу, але при цьому е, варто сказати, що країна наша ще ніколи не стикалась з такими проблемами. І я ну, думаю, зараз продовжить мо, е, мою думку колеги. Так, прошу, там бы я б Хотел сказать, вот сказати вот. вещь. роль государства, роль общества в Україні. Мне хотелось бы, чтобы государство оно было откровенным перед своим народом, в данном случае откровенным перед детьми, сиротами, перед детьми, которые лишены родительской опеки. Если государство по каким-то причинам оно не может помочь на данном этапе, помочь детям, пускай оно будет искренним, пускай оно признается в этом. И я думаю, что общество, которое украинцы, украинцы уже показали, что они готовы сюда прийти на помощь, они готовы объединиться, помочь одной категории людей, другой. И пускай, и тогда, я думаю, общество, оно готово помочь. И в данном случае хотелось бы еще вот добавить, пусть и государство, и общество, пускай они будут друзьями этим нашим э, юным украинцам, э, нашим э, деткам-сиротам, пускай они будут даже друзьями, и даже пускай будет так, чтобы они приходили, опускались сверху, приходили в гости и спрашивали, что именно хотят в данном случае сами детки, какие их проблемы мучают. Я думаю, что такие встречи, диалоги, оно было бы более эффективно строить отношения вот в данном случае того же государства непосредственно как бы с детьми, потому что мы обсуждаем вот помощь. Понятно, что есть базовые моменты, то есть обеспеч... обеспечение социальной защиты, э, развитие, то есть организовать обучение, медицину, там правовую помощь, это понятно, это все базовое. Но с детками нужно, мне кажется, вести диалог истины. И пусть даже сами дети, сироты, пускай они тоже расскажут, что их волнует. И самое главное, чтобы государство оно услышало, чтобы это не было все искусственно. И тогда, мне кажется, в будущем можно будет построить действительно настоящий диалог. Спасибо. Уважаемые. И вообще государство пусть просто выполняет свои функции. Да? Если у детей нет документов, то нужно внести какие-то изменения в законы, и чтобы они получили эти документы, чтобы можно было установить. Ну, потому что как жить человеку без вообще каких-то документов? Так, коллеги, мы продолжаем наш марафон. И я бы хотела пригласить сейчас к микрофону главу городской партии Пенсионеры Украины Евгения Колотилина здравствуйте, Евгений, проходите, пожалуйста, с чем здравствуйте, спасибо здравствуйте. за то, что откликнулись. С чем вы пришли? Ну, во-первых, хочу поздравить всех детей с праздником. Самое главное мира побыстрее в нашей стране. Вот. И самое замечательное, что наша партия пенсионеров не только помогает пенсионерам, но и деткам. Все это благодаря Феликсу Петросяну, первому зампредседателю партии. Просил передавать всем огромный привет и помогайте от сердца всем. Спасибо вам огромное, шановне. Я бы хотела еще, чтобы к нашим дарителям присоединилась Мариана Хаджиева. Она тоже пришла. Ну, сегодня такой день. Без подарков всегда к нам в студии, к детям не приходят. Спасибо. Хорошо. Марианна, это Одесское театрально художественное училище. И Кириченко, Мария, прошу вас. Здравствуйте, дорогие гости. Поближе к микрофону, пожалуйста, Спасибо. чтобы было слышно. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы поздравляем еще раз всех с сегодняшним светлым праздником, Днем Святого Николая. Сегодня в такой замечательный день э, наши студенты нашего Одесского Центрального художественного училища уже с раннего утра принимают, э, поздравляют детей. Э, как мы говорим, не социально незащищенных слоев, детки, приехавшие к нам с Донецкой, и Луганской области. Такие детки занимаются и в нашем учебном заведении. И мы всячески стараемся их поддержать и морально, и помочь им выстоять в этот нелегкий для них день. Я Спасибо. хочу передать слово моей коллеге Ма Маше. Спасибо. Здравствуйте, друзья. Сегодня поистине волшебный день. День, которого все так ждут. День Святого Николая. В этот день... Наша администрация Одесского театрального художественного училища совместно с администрацией музея, Одесского музея, западного и восточного искусства открыла потрясающую интересную выставку. Выставку работ наших студентов, Ребята. которые учатся у нас на специализации художник-костюмер, художник-гример. И мы в качестве подарка нашим детям дарим бесплатное посещение этой выставки. И не только этой выставки, но и всех залов нашего музея. Эта выставка продлится до 18 января 2015 года. Мы ждем также и всех одесситов, всех гостей нашего города прийти и насладиться искусством нашим искусством, нашим трудом, наших педагогов, студентов. Мы будем очень рады всех вас видеть. Спасибо вам огромное. Будем надеяться, что также нас сейчас слышат транспортная организация, транспортные предприятия нашего города, области, и они тоже подключатся и помогут привести деток. А мы продолжаем наш благотворительный телемарафон «Сохраним жизнь будущему». что надо ухаживать за маленьким сыном. Что делать? Я люблю свою семью и Украину люблю. Поселяли в твоем доме. Целый сон оставались на улице. Мой муж сделает все, чтобы мы с дочерью жили в своей стране, в своем доме.